Сьогодні на студії депутат черкаської міської ради, підприємець меценат Араїк Микартичан, Араєк Рафікович, раді вас бачити. Доброго дня. починаємо вже традиційно з теми черкаської політики. Ви дуже досвідчений депутат. Нещодавно до міжфракційного об'єднання, яке ви очолюєте, сприяння освіти доєднався ще один депутат Руслан Батир. Чи можна говорити, що в Черкаській міській раді це вже найбільше таке об'єднання? Вона є факт. 12 чоловік. І у нас навіть більше, виходить, да. набираємо потихоньку, силу. Набираєте оберт. Так, да, що А, Як ви, скажімо так, чим приваблюєте депутатів, що вони, скажімо так, ідуть під крило Картичана? Знаєте, треба, що інколи свої слова держали люди. І... более порядочно относились к своим депутатам. Все равно вы всех не угодите, у каждого своя думка, но депутаты сами видят все, прошел достаточно богато времени, они уже понимают, где что, какая собака зарыта. И делая анализ своих моментов, они хотят быть в группе, которая реально что сделать? Вот, вот так скажем. Мы все равно не угодим всех, что вот мы сами лучше или мы по-другому все равно. Депутатский корпус практически одноголосно все голосуем одинаково. Мы у каждого э, свой подход к своему делу. Вот наше дело это осыто. Ну, люди, которые понимают, есть там богато хороших змей. И каждый депутат хочет чтобы участвовать в этом хорошем. Понимаешь, вот так и получается, что хорошие дела, хороший подход людям, пониманием людям приводят к такому. То есть последовательность Конечно. политики, последовательность да. действий, она привабливает других депутатов. Конечно. И, и ожидаете, что, возможно, еще кто-то присоединяется? То есть... Я никого не ходил, не просил. Я не ни... вмовляю. Ни в ни... коем случае. Ну, есть... Понімання, якщо человек хоче соединиться цьому об'єднанню, объединению, ні? Тому я то руками за завтра, если всі скажуть, що ми туди, я рад, всіх приєм. А як на такі об'єднання, на те, що до вас приєднуються нові депутати, реагують колеги по депутатському О, корпусу? Як ви думаєте, а, а зачіпляють людям? Говорять О. вам це прямо? В ні, так. Говорять то всегда, я молодець. От. как у вас это все получается. А за спиной это не нравится, потому что все-таки какое-то большинство собирается и, понимаешь, каждый свою думает. Может, вы на беспаку какую-то? Ну, кто как хочет думать. Вот так они думают, понимаешь. Как они в жизни живут, так и думают. Мы не безпека никого не выдаем. Мы провокации не идем, мы не создаем новое большинство, что против было. Нет, лишь бы не трости, не листи до нас, мы не лезем до кого. Э, дайте работать в э, сфере освит. Все. И не листья. Есть поганый, хорошо, мы. Мы показали результат, показываем результат. Да, есть. И что доработать надо, не все от нас зависит. Але, маем, что маем, и я читаю, что на сегодняшний день освита піднялась багато етажів вище. Тобто ви не переслідуєте якоїсь мети створення якоїсь більшості на противагу комусь? Ні, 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 ні нікому суча. Ні. Фактично, з початку війни регіональна політика відійшла на другий план, фокус змінився. То чи на вашу думку, як досвідченого депутата, зараз депутатський мандат має якусь вагу для суспільства? Мабуть, ні. Немає, а Нема. Вона ніколи не мав для суспільства мандат це саме. Для Нет, же, люди убирают. Но люди. убирают они иногда, понимаете, я, я давно депутат, да, ну, несколько раз был. Людям, которые за тебя голосуют, что ты сделаешь в их дворе и для них. Большинство людей им не интересуют другие, понимаете? Вот ты в нашем дворе ничего не делал, ты поганый депутат. Если соседний двор ты сделал, ну это же не их двор. Вот подход, понимаете. Они не понимают, что ты все равно все не можешь сделать. Никак. И ходить заранее, обещать, что я, я обещать ничего. То, что я могу, я делаю. Я читаю, я богато что делаю, я никогда не стал возле того же работы, не сказав, что это благодаря меня. Но благодаря богато что действительно делается благодаря вот таким объединениям, таким депутатам, понимаешь. И я скажу, что Депутатського корпусу теж. Ну, Отак. От а чи не є таке ставлення суспільству теж результатом дій і розчарування, можливо, в діях деяких депутатів, які обіцяють, не виконують. А суспільство, що вибирає, нормально. Ані вибирають ні чоловіка, що може, а свого кума. Хто момент, останній момент? пришел в их двор, что сделал, о, молодец. Лавочку поставил. Да, лавочку поставил, что-то покрасил. А систематически кто-то что-то делает, нет. Вот зараз они готовятся опять думать, что может быть выборы, да. Опять уже, я смотрю, публикации пошли, опять начали друг другу харить. Ну, а систематически, а как они выбирают? Выбор, какие? Ни понимаете? А потом, те, что не пошли выбирать, они же начинают критиковать. А что вы не идете, не выбираете? Ставьте свои кандидатуры. Делайте шоу. Никто ничего не хочет делать, критиковать легче все всего. Наразі, все одно, в суспільстві курсує там політики, ми бачимо, що деякі політики вони і в своїх соціальних мережах, ну, наче як трошки готуються до виборів. На вашу думку, чи не призведе це знову до якоїсь такої знаєте, турбулентності в суспільстві, серед депутатів? І чи взагалі це на час? Знаєте, Гаїт, вибори заканчиваться тоді, коли починаються вибори. Тільки пройшли дні, відразу але... почуваються наступне. Треба подходить всему, всему, как сказать, человечески. Не начиная обгадить друг друга страницы бота. Не начиная рассказать, какие они хорошие. Э, не ходить, не рассказывать. Не показать, э, знаете, э, как они берут процентным соотношением что у них такой рейтинг, понимаете, вот это самое. Ноль без палочки, блин, но себя так выдают. Ребят, выборы уже один раз показали, кто есть кто. Да и не один yes. раз. И не один раз показали. Благодаря чего вы прошли депутаты? Вот, скажите. Прошли, что проскочили. Да, прошли. да. проскочили, так скажем, да? И вы что-то говорите, вы в своем жизни ничего не можете делать, кроме пакости богато. Там так, такие тоже есть, да? И вы говорите о ком-то, и сейчас меня так особо не трогают, они под выборы нашнут такие сказки рассказать, знаешь? И сейчас кустыль накусают. И кусают близкие, я знаю, кто кусает, ну, понимаешь, ну, блин, сволота. Вишь, сперва по проповеди без человека, потом начните кусать. Очевидно, для вас это дуже болюча тема, а чи взагалі на часі, поки в країні ось такі воєнні дні, говорити взагалі про політику, про вибори? мне мне то, что для людей они ничего не делают для военных они тоже ничего не делают ящик показали то они герои или за за э, как сказать но ну, честно говоря не хочу сказать я сейчас такое на скажу понимаешь люди все бачат кто как делает счет кого это делает если нас делает там 5-7 человек в основном да мы же не берем от людей деньги, ни э, схемах не участвуем, блин, в военных и перевоенных, понимаете? Э, ничего. Есть 5-6 человек, которые, э, сколько они могут, помогают. Да, тяжело стоит, да, важко, но они есть и сегодня. И мы время от времени едем э, до людей, едем до военных, мы едем постоянно. Э, говорят по-разному, да, начало войны. Мы ездим. Мы же не знаем, когда она заканчивается, как началась. Никто за выборы не думал. А люди опять говорят, что показывают. Правильно сказал, воронов были там, э, у них вот это что Кирова. Сергей Воронов. Воронов, да. Я говорю, слышишь, говорят, мне говорят, что я показываю. Говорят, а правильно делаешь, Алекс, что показываешь? Не покажи, потом скажут, что ты сделаешь. Лучше покажи, потому что потом каждому доказать, что ты э, делал, попробуй. Я ж не буду каждому идти сказать, ребята, я рубил, я рубил. Я пример показываю. Я это делаю от души, я это делаю всегда. Рубите, что вы, блин, сразу начинаете? То не так, то это. Делайте. И ежемесячно делайте. Не под выборы, не это сами. Вы сейчас уже начали здесь, они выборы играют. Каких выборов? Мы еще не знаем, что завтра будет с нами. Они да, уже выборы играют. Украину спочатку да. Я ж не иду туда, не говорю, что вот слуги народа, вот приехали да, туда, что... вот наше это самое. Нет. Все. Инколи мы писали, что ну, если депутаты собрали деньги, мы поехали. Ну, вот так. Не так давно Міжнародний республіканський інститут провів дев'яте всеукраїнське муніципальне опитування, в межах якого цікавилися у містян, чи задоволені вони громадами, в яких живуть, як там за різними аспектами, як місцева влада організовує для них життя. І ось в загальному рейтингу Черкаси посіли четверте місце. На вашу думку, це заслужено? Є заслуга, котрі атметіли міжнародні партнери, і четверте місце найкращому городу і это, это ми будемо стараться, щоб бути не четвертим, а першим, вторим. От загалом, в принципі, там вже дуже багато. І інфраструктура, да, і освіта, і охорона здоров'я. Тобто, в принципі, Черкаси тримають марку. Да. Да, так, дійсно так. І це все опять робота э, міської ради, мера, депутатського корпусу і всіх, Да? І при всем. какими они там не есть, для одних мы хорошие, для одних плохие, но факт есть факт. Это же не местные э, делали, это международный. Никто этому отношения не, я даже не знал, что такое есть. Дійсно, в цьому рейтингу найкращі позиції зайняли саме освіта, а саме робота садочків і була оцінена на друге і третє місце. відповідно. Ви куруєте галузь освіти, у вас є своє міжфракційне об'єднання. Чи задоволені ви таким результатом? Звісно, керуєте, звісно, ми просто допомагаємо і є частина цього, яка да, возложена на освіту. Да? И, конечно, для, для нас э, слуг это есть э, успехом, что мы не развалили, мы подошли богато э, по-другому и честно говоря, надо дать да, нашу, нашу команду, нашу заступницу э, на тему что э, это командная работа и заслуга э, всей команды. Що ви у якісь такі основні зміни в галузі освіти? Ви б відмітили, що за ці крайні Смотрите, роки вони. Дивіться, все. У нас вийшло вивести з того. Ну як сказати, культурно, З того положення, якого була на багато краще. І от результати. Но коли вы видели, что освета была в третьем, четвертом месте всей Украине. Ну, ну, это так разумеется. И колы. по харчуванию. Да, харчувание, сказать, но... форму учения. Вы понимаете, реально колоссальная работа. Раньше директора шел, цари были. Это государство-государство. Департамент ты не мог особо влиять на директора. А сейчас она все нормально. Структура идет, подчиняется. Хай попробует кто-то не подчиняться. Структура. Структура начала работать. Не так, что одним любим не ходим, другим не любим не ходим. Понимаете? Да, всех руки не подходят. Для того, чтобы всех подходить, надо бюджетные деньги богато туда, которых нету. Понимаешь, кто-то все равно недополучает не это самое. Но, в общем, Асвита доказал, что оно Украине, в Украине мае третье-четвертое место. Это есть успех, Город Черкаси, І є сняття, що ми цього зробили. І будем прагнути. І до цього, да, спасибо міському голову, що йде е, на встречу освіти. До речі, з міським головою ви обговорювали цей результат, він задоволений. Задоволений, чого нет. Що мені не зробили, є міська голова. Це все благодаря міської голові, получається. Дивіться, ми як помощники. Одні допомагають розрушати, а ми допомагаємо покращувати покращувати цю роботу. Ну, у нас е, такі є. Ми з вами е, довгенько узгоджували дати ефіру все через відключення світла. Бізнес це як ніхто відчуває зараз на собі відсутність світла, блекаути. Як е, е, ви готуєтесь ваш бізнес до можливо найважчої зими е, за часів незалежності України? Ну... Такие еще не было, дуже важко стало. И бизнес реально погибает. Власти, власти должны идти навстречу бизнесу всем, что каким-то каким ярким образом, что они не зависели от этой электростанции, свет будет или тепло, дать автономно какие-то компенсации поддержка, что мы поставили солнечные батареи, кто может ставить и так, и богатым помогать, что мы э, дома все сделали так, что э, не зависело от этого всего. Потому что каждого удара наших врагов у нас исчезает еще больше света. Так мы придем к нулю, а когда все станет, это будет просто капут э, Надо подход государственный, я думаю, что они работают на, на, над этим больше дозволять людям автоном, автономно подойти, потому что будет краще и в дальнейшем. Мы не будем зависеть, понимаете? а світ від цього самого. Наразі говорити про якісь державні програми, да, які б да. сприяли якісь ен да. енергоефективності да. і незалежності Должно да, підприємств. Дати е, безпошини, що зайшов, е, якісь частини, що государство платить, розумієте? Тобто, умовно... е, ради, що платили, допомогли. Е, ви представляєте, є і висотний дом, і вся електрика. Якщо е, завтра харчування, Уявляю, в такому, е, візьмемо освіти, 80 восемь предприятий, да, детские, школы и садики. И что делать? Подход. Сегодня надо, не завтра, не 1 сентября, сегодня. И для этого надо гроши. В Минских Радах столько сейчас э, грошей не будет. Нету. Надо государственную помощь тоже. Ну, я э, пониманием отношусь к государству, э, но есть, как есть. Э, Инколы такие затраты они делают, что можно это отправить Асфиту, я не имею в виду Черкас, в любом из сельской, везде подход, государственный, хозяйственный подход. Загалом, как за эти годы полномасштабного уже вторгнення вам удается удерживать бизнес на плаву? Ну, ну пока удается. Потому э, что было много сделано до этого. И есть, возьмем, финансы, которые особо не зависишь и идешь вперед. Но, в общем, возьмем, если взять бизнес орехи семечки, я закончу в этом, не хочу больше заняться этим, просто не хочу. Если государственно не надо, доллары, я должен пройти ад и при этом получить пидозру заплатить штрафы, потому что они придуманы таможни, который заниживает цену, и ты попадаешь туда, и потом на это ты получаешь пидозру, платишь штраф. Ну, если это це вам не надо, мне тоже не надо. Я уже э, не хочу. Я просто получил пидозру, заплатив штраф, согласился на все, лишь бы меня не трогать, уже я устал. Э, года год, если машина не стоит таможням, то здесь стоит, то в Киеве поймали, то там, то там. И везде ты должен доказывать, создать тысячу схем, что законно вывести. Потому что одна запятая не так стоит, и ты тупики. Но самое главное, при этом сегодня в Украине выезжает сотни тонн орехов и семечек, просто так валюта не возвращается. Ты заходишь это схеме, привозишь валюту по их они же потом знают, кого надо трогать. Валюта не зашел, кого-то надо поймать. Они идут опять к тому, кто отправил а, их, а остальных они не находят. И ты попадаешь вполне официально их не крючок. блин, И тебя когда хотели, отдели на это крючок. Сколько орехов отправляется семечки по Украине? Вы никогда не поверите, что 50-60 тысяч тонн. Вот. А семечки еще больше. А вы думаете, блин, орех, орех очень богато. И семечек богато. Мир уже столько не есть, сколько уже Украина приходит. А, агробизнес это тоже зараз. Агробизнес сегодня э, тоже, так, слава богу, трошки, кто мог э, держать урожай, цены поднялись. Ну и валюта поднялась, конечно, благодаря этому, но цены реально поднялись. Но если взять э, весной и сейчас, разница почти по, э, ну, процентов 70% поднялся цена. То, кто продав весной или прошлым осенью, они продали, что долги закрыты, они даже проигрывали. А сегодня, у кого нету поливная система, поверьте мне, моему уже, что-то я понимаю уже, они все нуле будут. Большинство нуле будет. Потому что такая жара, если еще несколько дней поддержат, урожай не соберут. Мы, имея поливная система и все, потеряли за град и за солнце, имея поливную систему, процентов 30 урожая. Ну, ячмен собирали. Ячмен стоял, я думаю, 8 будет. А собрали 5 и Вы представляете, да? А у кого этого нету? На одной стороны солнце засуха, да? На другой стороны град пошел у нас. Ну, а сейчас такой жара, урожай никто не собирает. Если еще неделю так подержится, все, приехали все. Все, у кого поливной системы нету, все. А зараз плюс, чтобы поливать надо, а света нету. Два часа есть, два часа нету система, пока начинаешь качать это самое, опять выключить. Опять надо государственный подход. Критический институт, это хлеб, это все остальное. Надо подойти это самое. Лучше возьмем чуть-чуть где-то экономить и отдасть туда, чтобы это надо уже 150 дверь опять стучить, пойти на коленях стоять. Надо, что государство сказал, где можно, как можно и зачем она может. Вода есть, а водой не можем пас. Ставили миллионные оборудование, миллионное. У меня инголы говорят, вот они приехали, уехали, э, а мы здесь остаемся. Ты потому что они украинцы, я не. Да? Сперва я больше живу, чем они здесь родились, да, и во-вторых, мы, вы говорите, мы взяли колхоз э, убыточный, заплатили, блин, кучу бывших долгов, которые могли бы банкротовать, и мы до сих пор создаем, купляем, купляем, миллион сегодня и кредиты есть, и долги есть, Ну, ми йдемо піреп, Арайкрафікович, ви часто гість на сході, дуже часто відвідуєте, відвозите допомогу різноманітну нашим військовим. Певне, з ними постійно спілкуєтеся, обмінюєтеся думками, і ось не можна не помітити, яка єдність нашого суспільства була на початку повномасштабного вторгнення, і яке розрізнені українці наразі. На вашу думку, чи можна повернути цю єдність назад? и все, мы все помним, как все началось, и люди очередь стояли э, в военкоматах, везде все, так это самое, очередя, и даже сказали, что хватит, достаточно. И что дальше пошел? Вот коррупция. Коррупция в армии, коррупция в позициях. Э, мы постоянно читаем, мы постоянно слышим. По коррупция в закупках, это самое и реальных наказаний нету. И те ребята, которые воюют, они же видят, э, что за продукты дают, какое отношение, почему патроны нету, или почему патроны дорогой ценой, почему лес пришел до них три раза дороже э, обычного и все продукты питания, ну все, много э, раз дороже. И когда приходят наказания реальных наказаний тоже нету и это продолжается и людей руки отпускаются они там воюют ради нашей свободы а кто на свободе э, ворует Їхні ж дії, їхню свободу. Але замічу, що у наших військових, мабуть, це таки побільше єдності, ніж у тут в тилу, і навіть питання в тому, що знизилася допомога тилу самих не, українців, вони Мені Дуже приємно, коли ми їдемо туди і роздаємо продукції. И как смотришь, как они друг другу уступают, или спрашивают, у вас сколько, у вас это самое, нет, вы возьмите это, это самое, стороны, она настолько э, приемная, понимаешь, но нет уж, вот нам, чем можно больше взять, вот это их, ну они, они там впереди. Uh, і все ж таки, Рай Крафікович, хочеться уточнити, що треба нам тут в тилу, uh, українцям, щоб знову об'єднатися, тому що без цього впевнена перемоги не буде. Треба багато розуміння, розуміти, що наші ребята передку, в будь-якому випадку розуміти, а наказати вже будемо після війни. Тобто, ми О, теж тут маємо да. показати приклад, приклад що є. Приклад показати, тому що будь-якому варіанті їм там важче, ніж нам здесь. И мы сейчас причину, когда возьмем там э, або то, або то, а, не поможем, потому что, ми, наверное, больше будет что мы не хотим причины нам надо. А для этого надо помогать после войны, когда закончится, начнем наказывать. Но это более прав, правильно будет. <пробіт> Але зараз да ми маємо да, об'єднатися заради об однієї да. мети перемоги, перемоги. Райкрафікович сто 100% вас підтримую. А нашим глядачам ми нагадуємо, що сьогодні в нашій студії був депутат Черкаської міської ради, підприємець і меценат Араїк Микартачан. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо, що були. З нами.